Конечно, не знаю, но не вижу, что тут для трактора нужна работа. Вот он, копыта, ноги заклад. Короче, отстойник устроили на тротуаре. 7-й, 8-й выход, новые черемушки. Нужен он здесь, не нужен. Пусть себе на базу едет, там ждет. Включил двигатель и просто стоит. Не нужен он, конечно, на тротуаре.